Саш, хочется в первую очередь поблагодарить за красивую игру обе команды. Видно, что с третьей игры Промья потихоньку запрягает. Когда уже мы дождемся очков от команды? Да, думаю, на следующей игру уже будем в полной обойме. Будем биться, чтобы заработать речка. очка. Лучше плохо начать и хорошо закончить, чем наоборот, так как было в прошлом сезоне. Скажите, пожалуйста, вот в прошлой игре не хватало где-то этого настроя, этих боевых качеств, которые были в сегодняшней. Почему так случилось? Да раскачиваемся постепенно. Это да, это плохое качество. Всегда надо на каждую игру настраиваться, как на последнюю. Хоть это сильный соперник, хоть слабый. Тут видим, что соперник очень сильный, потому такой настрой. А более-менее команды, когда тоже по силе равны. Мы расслабляем, говорят, булки и, и проигрываем. Заслуженно, это закон футбола. Где-то не добежал, где-то не доспал. И оно сказывается, так как в тех играх сказалось. Здесь тоже, в принципе, не хватило нам. Но соперник, соперник, на голову сильнее, тут нечего даже говорить. Я считаю, мы довольны игрой полностью. Вылаживались до конца. По истечению трех туров команда Промьюа изменила свои цели на турнир, либо же какие они остались? Скажем. В любом случае будем биться за призовые места. Это в любом случае побеждать каждым и ребом пытаться. А там как будет видно, это футбол. Можно выиграть и Барселону, можно проиграть и районной команде. Это нормальное явление. Ну что, будем биться играть. Спасибо. Спасибо.